Юху! Поехали! А я говорил, тебе автомат надо брать, бестолочь! Добрый день, босс. А? Какой добрый день? Давай работай! Вот он идет с работы. Я так устала сегодня, целый день дома. Мне надоела твоя адекватность. Постоянно молчишь. Я что, как дура, должна постоянно одна кричать? Куда ты меня привел? Это же лес, а я хочу на Мальдивы отдыхать. Здесь комары, мухи, фу. Каждый год в России из-за выноса мозга спиваются более 40% мужчин. Уважаемые женщины и девушки, в общем, остановитесь, пока не поздно.